Всем привет! Рада приветствовать вас на канале Life in Colors. В этом видео мы будем рисовать семицветную танагру. Семицветная танагра – это вид птиц из семейства танагровых. Это небольшая птичка величиной с воробья, окрашенная в черный, бирюзовый и фиолетово-синие цвета. Ареал семицветной танагры ограничен участками тропических прибрежных лесов на востоке Бразилии, в штатах Пернамбуку и Алагоас. Сведения лесов на побережье и многолетний отлов самих птиц существенно сократили численность этого вида. Хотя формально семицветная танагра считается охраняемой, браконьеры ежедневно отлавливают этих птиц и перепродают как внутри страны, так и за ее пределы. Всем приятного просмотра! Пишите свои идеи в комментариях, будем рисовать их вместе. Всем спасибо за просмотр. Если вам понравилось это видео, ставьте свои лайки и подписывайтесь на канал. Увидимся в следующем видео.